Спасибо. Спасибо, Лидия. Ну что, не устали еще? Будем продолжать? А сейчас для вас поет Лидия Подольская и ваш покорный слуга. Простите, что
Следующий гость на нашей сцене. Мне нравится гость. Добрый вечер, дорогие друзья. Она представит себя сама. Мы исполним замечательную песню «Я остаюсь». Вот пенсне свое одел, сидим. Друзья, Елена Порошина. И ты опять твердишь, что надо туда, где не качает сухо и есть чем дышать. Но ведь и здесь есть шанс, 1 из 10, пусть время здесь вперед не мчится, ползет, и пусть остаться здесь сложнее, чем уйти. Я все же верю, что мне повезет. И я остаюсь там, где мне хочется быть. И пусть я немного боюсь, но я остаюсь, чтобы жить.
наш рок-фестиваль. Нет, сейчас у нас Енис Бенд, еще есть несколько музыкальных композиций. Встречайте, Антон Стрельников, аплодисменты. Рок-н-ролл жив. Пока жив я. Пока жив ты. Рок-н-ролл не умрет. И не важно, сколько тебе лет. Ты со мной согласен? Мы споем несколько каверов, а потом споем госпел. Сюда. Извините. Струны поставили перед концертом новые.